Я называю мою проповедь «Неские беженцы». Скажите «беженцы». Есть такое понятие, как экономические беженцы. Вы знаете, что это значит? Это люди, которые бегают с одной страны в другую, потому что они хотят жить лучше. Это люди, которые бегают с одного города, перемещают с одного города на другой. Потому что они верят, что когда они приедут в другой город, тогда им будет хорошо. Они уезжают с Украины в Америку, потому что они верят, что когда они будут в Америке, тогда они будут жить хорошо, что здесь им невозможно жить хорошо. Они не знают, что потенциал для их благополучия находится в них, ни в Америке, ни в Украине, ни там, где они живут, ни там, где они находятся, но в них. Если ты будешь успешный, ты не можешь быть больше успешный в Америке, чем ты можешь быть больше успешный здесь, если ты христианин. Поэтому мы проповедуем сегодня о них. Экономические беженцы. Аллилуйя. Поэтому давайте будем читать такое, что было в Библии. Бытие 26 глава, с 1 по 3 стихи. Был голод в земле. И она была не простая голод, а он был не простой голод. Но Библия говорит, что это голод был сверх прежнего голода. Голод здесь на английском это то же самое слово, которое используется для слова засухи. Засуха называется, когда нету дождя. Так? Засуха и голод, это то же самое слово здесь в Библии. И сверх прежнего голода, который был в дни Авраама. И пошел Исаак к Авимелеху, царю филистимскому, в Герар. Господь явился ему и сказал: не ходи в Египет, живи в земле, о которой я скажу тебе. Странствуй по всей земле, и я буду с тобою, и благословлю тебя, ибо тебе и потомству твоему дам все земли сии, и исполню клятву, которую я клялся Аврааму, отцу твоему. Что случилось? Исаак, дитя обетования. Он прямой наследник Авраама. Он жил, зная, что он наследник Авраама, потому что Авраам был очень богатым человеком. И зная, что даже помимо богатства своего отца, что он есть дитя обетования. Это значит, Бог исполнит то, что он обещал Аврааму. Исполнить это не только в жизни Авраама, но и потомка Авраама. Поэтому, потому что он это знает, он знает, что он дитя обетования, он знает, что он дитя завета. Когда его папа умер, Авраам умер, он не печалился, не жаловался, не рыдал, не думал совершить самоубийство и идти умереть вслед за отцом. Он знал, что даже без отца, что он выживет. Не потому что у него много богатства, не потому что у него много силы, но он знает, что он дитя обетования и что Бог обязан беспокоиться и заботиться о нем. Но что случилось? Библия нам говорит, что он жил на земле Гераре. И тут непредвидимое случилось. Засуха напала на страну. Вы знаете, что засуха всегда приводит к чему? Голоду. Поэтому там написано голод. Нападá на эту страну. Вы видите, во время голода и засуха, и во время экономического кризиса, что люди делают? Люди падают в отчаяние. Они начинают бегать туда-сюда, ища решение, поиска решения. И один из быстрых
одно из быстрых решений, которые люди всегда находят, это то, что они убегают в соседние страны. И когда Исаак жил на этой земле, и он видел, что люди вокруг него, они решают эту проблему, но по-своему, и он видел то, что люди начинают убегать в Египет. Потому что в это время, Египет был самая цивилизованная страна того времени, и это была самая богатая страна этого времени. Она была очень богатая, и она недалеко. И я еще вам что-то скажу. Чтобы ехать в Египет тогда, не надо было визы. Даже заграничного паспорта не надо было. Можно просто сесть на своем осленке. И на следующий день люди тебе скажут «добро пожаловать». Ты уже приехал. Без особого чего? Без особой проблемы, без особой трудности. Но он был хорошим человеком. И он пошел к царю, потому что он был уважаемым человеком в городе. Он пошел к Авилехему, Авимелеху, и сказал ему: «Царь, ты знаешь, я покидал свою страну, ты не можешь себя спасти? До свидания». И царь, конечно, не можешь его удержать у себя на сына. Это твоя права человека. Уезжай на здоровье. И он собирался уехать, покинуть страну. Это не то же самое, то, что я не говорю о евреях, которые уезжают обратно в Израиль сейчас, потому что это совсем другое дело. Это они уезжают на родину. Но я говорю о людей, которые убегают с одного места на другое из-за чего? Из-за голода. Я говорю об экономических беженцах. Исаак забил, кто он на самом деле. Исаак начал и хотел разрешить свою проблему таким образом, как миллиарды разрешают свои проблемы. Но Бог восстал. И говорит: Исаак, ты не такой. Ты что, ты не знаешь, кто ты? Ты дитё Авраама. Ты дитё обетование. Бог говорит: ты дитё Божье. Зачем ты принимаешь шаги, которые миллионы принимают? Зачем тебе прибегать к их способам? Зачем тебе использовать их хитрости и так далее? Он говорит: разве ты не знаешь, что я Бог твой? Есть Бог из изобилия. Бог избытка. Разве ты не знаешь, что это голод, который у тебя есть здесь, она не дотрагивается до меня там? У меня там вовсе нету засухи. Я все еще живу в изобилии. И если ты доверяешь мне, что я есть твой источник, если ты доверяешь мне, что я тот, который обещал, и что я верен своему обетованию, что я способен исполнить сказанное мною, если ты знаешь, что я тот, который тебе дает и кушать, и жить в изобилии, тогда ты будешь знать, что это не важно, что окружает тебя, это не важно, что какая действительность у тебя есть, но то, что важно, то, какая действительность у меня есть. А моя действительность заключается в том, что у меня никогда не бывает нехватки. То, что тебе надо просто делать, это знать, что я хочу и буду исполнять сказанное мной. И тогда Бог ему проговорил. 22 стих. Господь явился ему и сказал: не ходи в Египет. Он остановил его. Исаак, пускай неверующие едут. Пускай людей, у которых нет надежды, уезжают. Но ты не ходи в Египет. Не ходи в Египет.
Essa staje yamuni nada bela lete daje. On mok hadit peshkom. Bela daskoga bleska. Ni hadit vegipes. Je vive zemle wakatore yaska jutebia. Zdez unas payavleza takuwa peshedlene kak buto bog muskaji kakuita strano. Chobe onu yejav dugu sana. Wega jivi zemle hakatore yaska jutebia. E pezem to zemle de Isaac Gil eta pervom stiche. Давайте посмотрим последнее слово первого стиха. Герар, так? Он жил в Гераре, поэтому он пошел к этому царю, чтобы сказать ему, что он уезжает. И он жил там. И давайте посмотрим 6 стих. И посмотрим, если он уехал с этой страны или он остался в этой стране. Исаак поселился где? Гераре. Он не уехал. Еще я вам скажу, то есть здесь, когда Бог говорит, что я тебе покажу новую землю, он не говорит, что я тебе покажу новую страну, Бог ему говорит о новой стратегии. Здесь, может быть, о новом городе, но он все еще находится на этой земле. И давайте посмотрим 8 стих. Но когда уже много времени он там прожил, Авимелех, царь, то есть филистимский, то есть тот же самый царь, о котором мы читали в первом стихе. Как его зовут в первом стихе? Авимелех. Царь кого? Филистимский. Так. В 8 стихе мы обнаруживаем, что он все еще жил и живет в этой земле. Аминь. То есть Бог его остановил, к чему я веду, он не начал спорить с Богом. Он послушен. Вы здесь? Вы видите, но то, что удивительно тут, это даже не то, что Бог его остановил. Но когда Бог его остановил, я вам скажу, почему он доверялся Богу, почему он уехал, он не уехал, почему он не упрямился на своем, потому что Бог не просто его остановил, Бог говорит, живи в земле, о которой я скажу тебе, и 3 стих, странствуй по всей земле, по этой земле странствуй, и я буду с тобою, и благословлю тебя. Алло, скажите мне, пожалуйста, неужели Исаак был единственным человеком на этой земле? А? Что у него было отличительно от других? А? А? Верующим был. Он знал Бога. Как ты. Это единственное то, что тебя отличаешь от неверующих соседей. И от всех людей, которые живут на этой земле. Благословлю тебя, ибо тебе и потомству твоему дам все земли сии, и исполню клятву, которую я клялся Аврааму, отцу твоему. Видите, это благодаря его отцу Аврааму, он тоже стал наследником. Благодаря его отцу Аврааму, он стал наследником Божьего благословения, он стал верующим. Теперь, Библия говорит, что мы таким же образом в нашей действительности сегодня, в нашей жизненных обстоятельствах, проблемах и в странах, где мы живем сегодня, мы как верующие, мы находимся на позиции Исаака. Библия говорит, мы тоже, точно как и Исаак, мы есть дети обетования. Мы не просто есть дети обетования, но ты и я есть потомки Авраама. Тоже. Точно как у Исаака. Ты есть потомки Авраама. Ну, что как это так? Я не еврей. И я не еврейка. Но, тебе не надо быть еврей. Ты украинец, я знаю. Или русский. Но Бог хочет тебе отдать благословение Авраама. Бог хочет тебе отдать благословение Израиля. Бог хочет тебе отдать благословение не потому, что ты еврей, или ты белорус, или ты русский, или ты украинец, но потому что ты уверовал в Бога евреев, потому что ты уверовал в Бога Авраама.
Поэтому Божье обетование и на Авраама, он переходит к тебе по вере. Давайте откроем, пожалуйста, Галатам 3. Галатам, это уже в Новом Завете. Галатам 3, 14 стих, по-моему. Галатам 3, 14. Так, вы открыли? Даби, это 14 стих. Даби значит чтобы. Чтобы благословение Авраамова через Иисуса Христа распространилось на кого? Чтобы благословение кого? Авраамова распространилось на язычников. Мы с вами были язычники раньше. Вы знаете об этом? Теперь, чтобы через Иисуса Христа эти благословения все, которые Бог дал Аврааму, все эти благословения, которые Бог дал Аврааму и которым наслаждался Исаак, Библия говорит, Бог дает нам обеспечение, Бог дает средства, чтобы эти благословения Авраама, эти благословения, которые наслаждались Исааком и Яковом, чтобы мы, хотя язычники, хотя не евреи по национальности, но чтобы однажды через Иисуса Христа, когда мы уверуем в Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя, чтобы мы также могли иметь право на наследие этих все обетования. Аминь. И чтобы нам получить обещанного Духа верою. Мы получаем это все верою, через веру. Теперь, что мы говорим, когда мы говорим о благословении Авраамова? Что он имел? Как он был благословлен? И почему? Лишь потому что Исаак, потомки или сын Авраама, Бог говорит, я тебя благословлю даже в засухе, я тебя обеспечу даже в голоде, потому что ты имеешь обетование Авраама. Что же за обетование? Когда мы говорим, мы дети Авраама по обетованию, что мы имеем в виду? Зачем нам быть детям Авраама? Если мы говорим, что мы имеем обетование, что за обетование, которое мы имеем? Мы должны это знать. Не так ли? Давайте откроем тогда Бытие. Давайте откроем Бытие 22 главу. 22 глава Бытие. С 15 стиха будем читать. По 18. И вторично возвал к Аврааму ангел Господень с неба. То есть это было оригинальное обетование, которое Бог дал Аврааму. И Библия говорит, эти благословения Авраама, что они переходят к его потомству. И не только к его потомству, но эти обетования все переходят тем, ко всем, кто верует в Иисуса Христа, как своего Господа, и будет жить для Него. То есть на них также эти все обетования, которые мы будем читать, сейчас переходят. И 16 стих. И сказал, мною, Бог сказал, мною клянусь, говорит Господь, мною клянусь. Почему Господу необходимо клясться самим собой? Потому что нету более серьезного. Нету никого выше него. Если Господь уже клянется самой собой, то это серьезное дело, братья. Это значит, по-любому я это сделаю. Потому что он себя не сможет изменить. Он себя не может обмануть. Поэтому если он говорит, что я мною клянусь, верующий во Христа Иисуса, я Бог, Господь Саваоф, мною клянусь о тебе, послушай, что Бог клянется о тебе. Что если ты будешь жить для Него, послушай за Его глаза, будем читать дальше. Мною клянусь, говорит Господь, что так как ты сделал все дела, не мы сделали это дела, Авраам сделал это дела,
Ini pajele sena twaivo yete la road na vatwaivo. To. Ya. Blagaslav la ya. Blagaslav lutebia. Blagaslav la ya, Blagaslav lutebia. I umnoja ya. Umnoju semi atvoyo. To jeftaro Kak związdy niebeskie i kak pesok na beregu moria i awladeje semia twoją garadami wragów swoich. To znaczy никакой враг, какой бы он ни был силен, не сможет овладеть или одолеть тебя. Это Божье обетование для тебя, как верующего в Иисуса Христа. Это то, что Бог дал в жизни Авраама, и если вы хотите знать, если это все исполнилось в его жизни или нет, вы можете читать целое бытие. Вы увидите, как эти все, каждое из этих обетований исполнилось. И таким же образом Бог хочет, чтобы каждое из этих обетований исполнялось также в вашей жизни. Чтобы вы были благословлены, входя в дом, выходя из дома, и когда вы ложитесь спать, чтобы благословение Божье были вашими. И помимо того, он говорит, размножая, размножу тебя. Многие боятся, у меня прекратится, у меня прекратит дети, род прекращается, или что-то прекращается, или деньги. Бог говорит, размножая. Размножу тебя. Это не только дети, в области детей, это во все области твоей жизни. Бог хочет тебя размножать. Размножай, размножу тебя. И овладеть семя твое городами врагов своих. И 18 стих. И благословятся семени твоем все народы земли, за то, что ты послушался глаза моего. Вы видите, Бог начнет такие вещи делать сейчас через нашу церковь, что со временем Бог хочет посылать нас как миссионеров, чтобы мы были благословенными для других народов. Теперь есть некоторые из вас, которые не поедут никуда. Но вы посеяли что-то, вы отдали что-то на это дело. Вы отдали деньги, вы работали здесь. И несмотря на то, что вы не поедете, вы начнете видеть абстрактно вроде бы, как через вас благословляются другие народы. Ты даже можешь не знать об этом. Но деньги, которые вы даете здесь, допустим, это благословляет все Украины. Допустим, люди, которые сначала пришли в церковь, которые ходили к нам с прошлого года, допустим, благодаря их деньги, которые они дали здесь, это зал заполнился, допустим. Они даже не осозная это. Они спасли много душ. И таким образом Бог говорит, да? И это не ограничится Украиной только. Бог говорит таким же образом. Благословляться все народы. Многие народы через вас. Я такой маленький на Украине здесь. Я только даю 10. Подожди. Это 10 тысяч может поехать в Китай. Если это 10 доедет до Китая, там миллиард. Это 1/5 населения земли. И через свои деньги благословляются все народы. Обетование Авраама исполняется. И очень многие вещи, которые Бог делает через нас, которые даже иногда, когда мы попадем на небо, и когда нам рассказывают, я не верю. Я не могу это верить. Я когда? И когда китайцы и украинцы, которые вы когда-нибудь даже никогда не видели, подходят к вам на небо и говорят, что тебя зовут Кирилл? Я помню в 1994 году через свои деньги я попал на небо. Я говорю, как это так? Как тебя зовут? Я же тебя вас никогда не видел. Да, вы меня никогда не видели. Но кто-то мне дал в автобусе пригласительное.
I когда я только попал на небо, я понял, что эти деньги, которые были напечатаны, были как раз вашими деньгами. И вы видите, Бог исполняет обетование, и даже сами неожиданные обетования, даже сами сокровенные, сами фантастические. Поэтому он говорит, благословляйся, благослови он тебя. Благословляй, он благословит тебя. Только если ты держишь за ним, будет покваться на него всю свою жизнь. И поэтому, даже во время проблемы, во время беды, во время неразбериха, во время сасуа и голода, вы видите, Авраам уже умер. Теперь скажите мне, пожалуйста, кому Бог дал эту клятву здесь? Кому? Авраам. Теперь, Авраам уже умер, не так ли? Так? Теперь, но продолжает жить его сын. И не Авраам попал в беду, Авраам уже умер, но это его сын попал в беду. Но Бог проснулся там на небе, он не спал, он оживился там на небе. Бог знал, если беда в этом городе, у меня есть там человек. У меня есть там человек. Есть семья Авраама там на земле, да, там есть Исаак. И Бог находит Исаака и говорит, ты не один. Ты не один. Я обещал твоему отцу, я помню это обетование. И по нашему договору я вступил в ним завет. Он уже умер, но я обязан, как Бог, как сохраняющий завет, избавить тебя. Потому что ты семья Авраама. Именно поэтому Бог тогда явился Аврааму и Исааку и говорит, не езжай в Египет. Если ты уедешь в Египет, ты станешь рабом там. Не надо, чтобы ты стал рабом. Не надо, чтобы ты остался царем и священником. Поэтому остался здесь. Он говорит, Господи, здесь же голод. Здесь засуха, Господь. Может быть, я буду ждать маны с небес. Но, дорогие мои, давайте посмотрим это 26 главу. Если Бог на самом деле послал ему маны с небес, какие-то чудо или нет. 8 стих. Но когда уже много времени он там прожил, Авимелек, короче, видя, как он играет своей женой, они его дела. Я не знаю, почему он посмотрел на них, во-первых. Хорошо. Он много времени еще прожил на этой земле. Алло. И не было маны с небес. Слушайте меня, пожалуйста, внимательно. Бог не ждал, или не ждал дождь. Короче, не дождал маны, пищи или доллары с небес. Бог не послал в виде дожди, деньги или хлеба с небес. Бог не послал в виде деньги с небес там доллары. И если бы это кто-то из вас, или если бы это было кто-то из нас, который много думает, Господи, но я хотел спокойно собой, я хотел спокойно себе поехать в Египет, заработать на зарплату или заработку. А ты меня остановил. Ну что я здесь делаю? Алло? Ну что я здесь делаю? Здесь же ничего, здесь по-прежнему люди умирают с голода. Ничего не было. Но Исаак не был кто-то из вас. Или он не был как я и ты. Исаак ждал. Он верит Божьему обетованию. Алло? Есть, когда Бог вас спасает и ведет вас по жизни, будут такие испытания. Как будто Бог сказал одно, а на самом деле в реальности этого нету.
Nabarot, Rodebe. Видишь? Бог говорит, благословлю тебя, но не толку, ничего, все по-прежнему голод. Алло? Давайте откроем Филиппийцам 4:11. Филиппийцам 4:11. Филиппийцам 4:11. Филиппийцам 4:11. 11:12. Вы со мной, вы следуете за мной. То есть время, а Бог же тебе уже обещал. Он уже говорит, не едь в Египет, и ты не поехал. Ты в воле Божьей, вы здесь? Ты в абсолютной воле Божьей. Если бы ты поехал в Египет, засуха продолжается, ты бы сказал, это потому что я не послушался Богу, потому что я поехал в Египет, поэтому мне плохо. Но тут ты в абсолютной воле Божьей, ты послушался Ему, ты остался, и голод не прекращался. И Бог не дождил хлеб с неба. Что Бог делает? Неужели Он обманул? Но это еще не конца истории. Но на дороге попутно я же вам кое-что показать. Филиппийцам 4:11. Говорю это Павел уже говорит тут, говорю это не потому, что нуждаюсь. Алло? Он говорит, что я говорю это, то, что он сейчас скажет, не потому, что он нуждается. А то мы уже поняли, что он нуждается, так? Он не нуждается. Окей. Теперь что он скажет? Ибо я научился быть довольным тем, что у меня есть. Алло? Если он научился быть довольным тем, что у него есть, это значит, даже если у него в руках только голод и засуха, он научился, не Исаак это говорит. Это Павел это говорит, это другой человек. Это не он хотел убежать в Египет. Вы поняли меня? Это другой человек. Но это человек, который здесь говорит, он говорит, я научился быть довольным тем, что у меня есть, даже если у меня будет голод и это самое, засуха. То есть он научился уже Божий принцип. Почему он это говорил? Потому что он знает концу историю, он знает, что по-любому Бог будет верить своему обетованию Авраама. По-любому Бог исполнит то, что он сказал насчет Авраама. И он есть семя Авраама, и Бог его все равно еще благословит. Поэтому давайте будем читать дальше. 12 стих. Умею жить. Умею жить. Давайте всем скажем, умею жить. Есть очень много людей, которые не умеют жить. Бывает таких. Люди, которые не умеют жить правильно. Но Павел не был таким. Павел говорит, умею жить. Какие обстоятельства? Умею жить в скудости. И не только в скудости. Умею жить также в изобилии. Теперь слушайте то, что дальше. Научился всему. И во всем насыщаться. И терпеть голод. Что я вам сказал? Правильно. Что он доволен все то, что у него в руках. И терпеть голод. Быть и в обилии. И в недостатке. Вы здесь? Вам это не нравится, да? Видите? То, что Бог хотел знать, во что он хотел испытать Исаака, он хотел не только испытать Исаака, но он хотел научить Исааку. Алло? Если ты еще не знаешь, как жить в скудости и в обилии, ты еще не знаешь, как жить. Павел говорит, я знаю, как жить, я умею жить. Это дорогой мой человек, который умеет жить, это человек, который, несмотря на обстоятельства, которые его окружают, несмотря на каком положении он находится, в скудости или в изобилии, он живет жизнью радостно. Он не теряет
Его радость, потому что нету хлеба дома. Он не теряет его счастье, потому что купоны закончились. Он не начинает раздражаться на все подряд, потому что чего-то у него в личной жизни не хватает. Но человек, который умеет жить, это как Павел, который говорит, я научился. Дорогой мой, это не просто так приходит. Надо научиться этому. Это не в книге или в учебнике. Это на практике такую вещь учить. Hello? Поэтому не думай, что Бог уже забыл о тебе. Потому что ты потерял работу. Не думай, что Бог уже не верен. Не думай, что ты уже не семья Авраамова. Не думай, что Бог уже тебя не помогает верить уже не всем церковь не к чему. Тебе надо научиться кое-чему. Скажите соседу, тебе надо научиться кое-чему. Брат мой, тебе надо научиться кое-чему. Тебе надо научиться кое-чему. Аллилуйя, да? Павел говорит, говорю это, алло? Это 11 стих, я уже читаю. Говорю это не потому, что нуждаюсь. В это время, когда он это уже говорит, он уже не нуждается. Алло? Он уже не нуждается. Почему в это время он уже не нуждается? Потому что он уже успел научился, как жить и в скудости и в изобилии. Потому что он уже этот урок усвоил. Он уже прошел эту стадию. Теперь он уже не нуждается. Но ему необходимо было это нам сказать. Поэтому он говорит, говорю это, не потому что я нуждаюсь, я уже не нуждаюсь. Но я говорю это, чтобы вы знали, когда вы будете пройти через такую ситуацию, что ничего страшного. Если у вас временная нехватка, ничего страшного. Если у вас ничего есть, ничего страшного. Вы учите что-то. Вы научите что-то. Потому что он говорит, 12 стих, потому что я научился, потому что я научился, поэтому я умею жить. 12 стих, потому что я научился, поэтому умею жить и в скудости. Вы видите, очень мало людей в настоящем мире умеют жить в скудости. Скудость значит пустоту. По-пустое. Очень мало людей умеют жить по-пустоту. Но ты и я, если мы хотим, чтобы полнота всего того, что Бог имеет для нас, если мы хотим, чтобы полнота благословения Авраама стала нашими, мы должны уметь жить. Тогда мы не роптаем, да? Не ропщим ни на Бога, ни на человека. Мы знаем, хорошо, сейчас у меня скудость, но я жду времени изобилия. Сейчас у меня нехватка, но я жду, я подготовлюсь. Это нехваткой. Я готовлюсь. Готовлю к изобилию. Готовлю благословение Авраама. Чтобы я мог уметь жить. Умею жить в скудости. И умею жить в изобилии. Научился всему и во всем насыщаться и терпеть голод, быть в обилии и в недостатке. Аминь. Теперь это то, что
Бог говорит, почему он сказал Исааку подождать в голоде. Подождать. Чему? И в чем еще? В пустыне, в засухе. И он не послал хлеба оттуда. Подождать. Засухе. Не убирает голод, не убирает засуху, но подождать. Не уезжать в Египет. Теперь давайте вернемся в это место опять. Бытие, 26 главу. Так? Бытие, 26 глава. Но в это время, когда он ждал, и он видел, что Бог не посылает что-то сверхъестественное откуда-то, тогда я вам скажу, что-то дошел до Исааку. Что-то до него дошел. Что-то до него дошел. Что если Бог ничего не делает, значит Бог ждет, чтобы я это сделаю. Скажите мне, если Бог не посылает, значит Бог ждет от меня действия. Поэтому какое действие проявил Исаак? Давайте посмотрим 12 стих. Так? 12 стих, 26 глава. Hello. Во-первых, я хочу напомнить вам о чем-то. О том, что он остался в какой земле? Гераре. Так? А что в этом земле? Засуха и голод. Теперь давайте посмотрим то, что Исаак делал в засухе. 12 стих. И что? И что? А? И сеял Исаак. Не то, что он, потому что там тогда не было лабораторий. Но Библия говорит, что здесь он сеял в земле той. А? Сухой земле, молодец. Человек взрослые семьи, которые маленькие, которые остались. Мы единственные семьи, которые остались. Он сел и посеял сухой земле, там, где нету дождя. Дождя. Вы здесь? Библия говорит, Исаак сеял земли той и получил тот год ячмень во 100 крат. Так благослови его Господь. Теперь, я хочу вам сказать что-то. Вы знаете, откуда я знаю, что голод Исаак еще не прекращался, еще не прекратился. Он сеял засухи. Он бросил семья и посеял засухи. Дорогие мои, вы здесь? Многие говорят, что Украина плохая, экономика плохая, инфляция плохая. Здесь нельзя заниматься бизнесом. Здесь нельзя ничего добить. Нету условий, нету закона, нету ничего. Слава Богу, как раз! Как раз! Как раз! Время сеять! Время сеять в сухой почве! Время сеять в сухой земле! О, то я верю, что маленькое, которое у меня есть, когда я посею с этого маленького, ты мне даст богатого, многого, которое у тебя есть. Аллилуйя. Не смотри на обстоятельства. Видите, ваша голова умная голова. Ваш ум умный ум. Ваша учеба и учебники. Умные учебники и учеба. Сказали вам, нет, ты что, дурак? Торговля там ничего, производства там ничего нету. Надо делать как все. Ты говоришь, нет, Бог мне сказал, остался. Бог мне сказал. Бог мне сказал, не я в Египет.
Говорит, что не вложи свои деньги на Украине. Иди вложи свои деньги в Англии, на Западе. Это то, что ум говорит, у тебя есть возможность там заработать. Но Исаак говорит, нет! Я знал, что Бог мне сказал, останься здесь, на этой земле. Инвестируй свои деньги здесь. Начни дело какое-то здесь. Потому что успех не идет ни с севера, ни с востока, ни с юга, ни с запада. Успех идет от Бога, создателя мира и земли и неба. Давайте откроем, пожалуйста, в Коринфянам, первое послание Коринфянам. О, аллилуйя. О, аллилуйя. Первое Коринфянам. Так. По-моему, 3 глава. Хорошо, 7 стих. 7. Поэтому и насаждающий, и поливающий есть ничто. А все. А что? А все Бог возвращающий. А все Бог возвращающий. Определитель успеха твоего бизнеса, определитель успеха твоего дела не прогностики экономики и социологии. Определитель твоего успеха не указ о вложении, о капитал вложении. Показатель и определитель твоего успеха это не сеющий или поливающий. Видишь? От кого зависит семя или плоды, которые идет с земли? От Бога. Алло? Давайте я вам дам такой пример. Что это значит? Допустим, ты фермер. Иди сюда, брат. Сюда на сцену, быстренько. Быстро. Хорошо. Смотрите все сюда. Это фермер. Так? И это семя. И это почва. Это зеленая, допустим, это черная почва. Очень богатая почва. Очень, как это? А? Да. Правильно. Допустим, вот эта земля, которая, в принципе, и по всем показателям, должна давать больше плоды, так? И это сеятель, это семя, и он там поставил. Он посеял. А слава Богу, здесь есть вода. Раз, поливал. Вовремя все поливал, по учебнику. Я вам скажу что-то, тайна, которая там есть. Для того, чтобы это семя могла производить что-то, какие-то процессы должны там внутри земли происходить. Вы здесь? Там должно это что-то должно случиться с этим семенем. Оно должно там измениться, потом чтобы потом поменяться, так? Теперь это процесс, вот то, что должно произойти там на земле, это уже не зависит от сеятеля. Он уже ничего тут не поможет. Ведь земля уже ничего не сделает. Это все, конечный итог зависит от кого? Поэтому если этот Бог говорит тебе, если ты говоришь, Господи, это плохая земля, Бог говорит, посей! Ты говоришь, ну я не, как это так? Это же земля не плодная, не плодовитная. Бог говорит, посей! Ты говоришь, может быть, это, ну, семья, плохая семья, но je ничего не получится. Посей! Посей! Почему Бог говорит такое?
Потому что он знает, что именно он возвратит это все. Он знает, что именно он даст плод. Он и только он. Либо это на Украине, либо это в Америке, либо это везде. Это зависит от него. Будь здоров, брат. Поэтому давайте будем читать это в 1 Коринфянам, еще 3 глава, 7 стих. А 6 стиха. Я насадил ничто. Что ты насадил? Очень много бизнесменов приходят ко мне. Я что делал? Я старался туда. Я говорю, ну что? Молился? Не, я не знал Бога. Ну что? Что ты думал? Что ты думал? Сделай все, что угодно. Старайся 10 раз, 20 раз. Не от тебя, не от твоего старания зависит. Поэтому 6 стих, я насадил. Ну что ты насадил? Мало это говорит. Мало роль играет. Аполлос поливал. Ну что он поливал? А? Но возвратил Бог. Возрастил, да. Возрастил Бог. Только Бог возрастил. И поэтому и насаждающий, и поливающий есть нечто, а все Бог возвращающий. Вы поняли теперь, почему Бог сказал Исааку, не езжай в Египет. Не уезжай в Египет. Это от меня зависит. Я хозяин твоей жизни. Не уезжай в Египет. Останься здесь. Он говорит, хорошо, я буду ждать сюда. Он ждал, ничего не было. Он до него тогда только дошел. Мне надо что-то начинать делать. Я понял. И он, слава Богу, наконец-то понял. Взял земля и начал копать землю и посеял. На удивление всех. Бог Авраама, Бог его отца, Бог обетования возрастил. Давайте посмотрим это место еще раз Бытие 26. Как он возрастил. Поэтому не зависит, не важно, какое у тебя экономическое положение на сегодняшний день. Не важно, какое у тебя финансовое положение на сегодняшний день. Не важно, что у тебя в кармане сегодня. Прими решение сегодня, что ты будешь доверяться Богу. И прими решение, что то, что у тебя есть, я буду посеять здесь. Я посею веру в Господа, что Господь возрастит. Если у тебя нету ни копейки, тогда прими решение, что твое знание ты посеешь в чем-то. Если у тебя нету знаний, прими решение, что твоя сила и энергия ты посеешь где-то. Потому что это зависит только от него возвращающего. Но тебе надо посеять что-то. Тебе надо что-то сделать. Он ждет от тебя действия. Поэтому 12 стих, 26 глава Бытие. И сеял Исаак. Слава Богу, что он сеял. И сеял Исаак в земле той. И получив тот год ячмея во 100 крат. О, при голоде. При засухе 100 крат. Если ты начинаешь бизнес, какое-то дело, я буду молиться за вас сегодня. Я буду молиться за всех, кто начинает какое-то дело. История с Исааком повторится, но на этот раз в твоей жизни. Во имя Иисуса. Библия говорит, так благослови его Господь. Так благослови его Господь. Не так заработал Исаак. Здесь? Не так мудрый был Исаак. Не так земля плодовитная была земля. Но так благослови его Господь. Это от него зависит. От него зависит. Но не забудьте, что до этого
on nauczył żyć i w skuteczności. I nie zabili jeszcze, da? O, nie zabudźcie, to jeszcze. Это замыты в карман, это поставьте. Хорошо, давайте будем читать дальше. 13 стих. И стал великим человек. Человек сей. И возвеличивался. Больше и больше. До того, что стал весьма великим. Если ты имеешь дело какое-то здесь, твое дело, бизнес и так далее, и все падает. Что-то ненормально, брат мой. Измени это. Это даже остановился. Библия говорит, Исаак возвеличивался. Больше и больше. Больше и больше. Не больше сегодня, меньше завтра. Больше завтра, меньше послезавтра. Нет. Больше и больше. Больше и больше. Больше ты должен быть таким. Твое дело должно быть такое. Твое помазание должно быть такое. Твое служение должно быть такое. Больше и больше. Доколе он стал великим человеком. Теперь давайте, это еще не все. У него были стада мелкого и стада крупного скота. И множество пахотных полей. И филистимляне, алло? Теперь скажите, пожалуйста, кто такой филистимляне? А? Филистимляне. Это жители какого города? Герары. То есть там, где он жил. Это люди, которые жили вместе с ним в засухе. Так? Это вот доказательство, что засуха еще не прекратилась в это время. Потому что они не могли сесть. Вы здесь? Они не могли сесть, потому что у них не было веры. И зачем их веровать? У них в кого веровать? У них не было Бога Авраама. Поэтому они не могли посеять. А что, единственное то, что они могут делать, давайте будем читать. Жители филистимляне стали завидовать ему. Видите? Они не могли делать шаг веры. Теперь, единственное то, что они могут делать, это наехать на людей, которые делали шаг веры. И давайте будем читать дальше. И все колодези, которые выкопали раби отца его, при жизни отца его Авраама, филистимляне завалили и засыпали землей. Видите они? Банкротство в их не голове только. И в их голове люди, которые ничего не умеют делать, они только чтобы задавить того, кто что-то делает. Правильно? Они такие, их много. Они сами ничего не могут делать. Они говорят, здесь ничего не сработает. Здесь ничего не... Земля плохая. Здесь это самое... Но ты идешь... Ты не говоришь, что они говорят, ты идешь делать. Они, как он это? Это же Господь у нас. Как он сумеет такое делать? И они начинают делать всякие гадости. Но при этом все... Вы видите, наше благословение не от нас, не от земли. От кого? От Бога. Поэтому... И 16 стих. Давайте еще, у него было больше проблем даже. И Авимелех, это царь, который был, сказал Исааку, удались от нас, ибо ты сделался гораздо сильнее нас. Короче, они даже вроде бы его победили, они его выгнали. Но посмотрите, что Бог сделает. 26 стиха, давайте будем читать. 26 стиха по 31. Пришел к нему из Герара Авимелех опять. Вы помните, что это Авимелех царь, его выгнал, да, из Герара, так? И уехал, если вы хотите знать, куда он уехал, вы можете читать до 17 стих. И Исаак удалился оттуда и расположился шатрами в долине Герарской и поселился там, так? И он начал делать опять свой бизнес, опять начал все заново. Но а потом там, еще там Бог его благословил. Теперь считайте 26-го.
Prishok nimu is gerara avimele katore yivo vegnala tuda I ahu zauf drug yivo I fiho voenashani kivo isas kazal im dla shivo vi prishni kamne когда вы возненавидели меня и выслали меня от себя. Они сказали, мы ясно увидели, что Господь с тобою. Мы ясно увидели, что Господь с тобою. Мы ясно увидели, что Господь с тобою. Теперь послушайте. Люди, которые поставили вас в этом бакрос, где вы находитесь сейчас. Люди, которые поставили вас в этом неудаче, где вы находитесь сейчас. Люди, которые поставили вас в это тяжелейшее положение, где вы находитесь сейчас. Увидят. И увидят ясно, что Господь с вами. Они пришли покаяться. И сказали, мы ясно видели 28 стих, что Господь с тобой, и потому мы сказали, поставим между нами и тобою клятву, и заключим с тобою союз, чтобы ты не делал нам зла, как и мы не коснулись до тебя и делали тебе одно доброе, и отпустили тебя с миром. Теперь ты благословлен Господом. Он сделал им пиршество, и они ели и пили. И став рано утром, поклялся друг другу, и опустили их Исаак, и они пошли от него с миром. Они теперь заключили завет и сказали, пожалуйста, мы только будем делать тебе добро. Видите, у них нет выхода, у них нет выбора. Ваши благословения, ваш успех заставит их замолчать. Аминь. Я закончу. Давайте посмотрим еще Псалом 22, 5 стих. 22 Псалом, да, брат. 22 Псалом, 5 стих. Там интересно. Это, конечно, то, что Господь говорит, что Он сделает для нас, несмотря на действия наших врагов. 22 глава 5 стих. Ты приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих. Вы знаете, что такое трапеза? Это стол, как на свадьбе. Вы представляете себя, да? Бог приготовил для меня предо мною трапезу в виду врагов моих. То я в их присутствии. Они смотрят, они не могут дотрагиваться. Как он кушает вкусно. Так. Умастили елеем голову мою. Чаша моя переисполнена. Это речь идет о тебе, брат. Видите, когда я начал эту церковь, я раньше работал, я получил деньги как журналист, как по профессии, я получил $, зарплаты. И я жил хорошо, я жил в трехкомнатной квартире, и у меня было все нормально. Но когда мне надо было начать церковь, я уволился. Отказался от зарплаты, я не работал. И я начал работать, чтобы я все деньги вкладывал на, чтобы арендовать и, короче, чтобы делать евангелизм, чтобы строить церковь. Потому что я знал, что Бог мне сказал это делать. Аминь. И в это время у меня были друзья, которые мне сказали, что с тобой? Потому что мне надо было научиться жить и в скудости, и в изобилии. Я потерял свою трехкомнатную квартиру, потому что я не мог платить больше за квартиру. Меня ограбили после этого. Я переехал в общежитие, я начал жить в общежитии. Потому что у меня не было ничего. Но я знал, при всем этом, что мне надо пройти это. Мне надо пройти. Я пришел в церковь, проповедовал о процветании и так далее, а я сам жил в общей туалете, там в общежитии. Но я знал, что это временно. Я знал, что это временно. Я знал раньше конечный итог, потому что я семья Авраама.
А Бог благословит Авраама и обещал благословить его потомков. Я знаю, что какое бы у меня ни было ужасное состояние здесь, я просто учусь. И я был доволен в это время. Люди, которые были с нами в это время, они сказали, по мне ты не скажешь. Я умею жить в скудости или изобилии. Потому что я не говорю, скажи, что потому что я живу в жизни, или я это там неплохо, и я начну жаловаться и раздражаться все и так далее. Нет, это ерунда, это человек, который не умеет жить. Я вижу то, что будет. В это время у нас было 49 человек в Кига, в церкви. 49 человек. И мы собрались. И сейчас это время, когда Бог уже ставит перед нами трапеза. Аминь. Люди, которые говорили, что эта церковь развалится, чем ты будешь кушать, чем ты будешь... Они уже ничего не могут говорить. Это Бог уже начал перед нами поставить трапеза. И помазать наши головы елеем. Потому что я пассив в это время, сейчас Бог возвращается. Видите, полезно повиноваться Господу. Полезно слушаться Ему. И какое бы у тебя ни было положение сегодня, я еще раз повторяю. Как бы тебе ни было плохо экономически, верь Богу Авраама. Верь Богу Исаака. И знаешь, что это тот же самый Бог сегодня, который действует для тебя и ради тебя. Я хочу сейчас обратиться к тем. Теперь давайте я еще раз вам что-то покажу. Там, где мы читали благословение Авраама, да? Это 22 глава Бытия. Так? 18 стих. Это последнее благословение там. И благословятся в семени твоем все народы земли, за то, что ты послушался гласа моего. Вы здесь? Если ты здесь сегодня, если мы ждем благословения Авраама, hello, я прошу вас, вот, на колени стану, чтобы вас простить. Прими решение иметь послушание Авраама. Пожалуйста, именем Иисуса, я прошу вас. Вы должны иметь послушание Авраама. Это значит, ты служишь Господу полностью, с полной отдачей всей своей сердце. Потому что если ты будешь одной ногой здесь в церкви, одной ногой в миру там, ты просто себя обманываешь. Это не сработает для тебя. Но отдай себя полностью Богу на служение. Что ты скажешь, Господь, ты мой Господь, я сделаю. Потому что я хочу помолиться за вас сегодня. И после этой молитвы я не хочу, чтобы что-то не получилось. Поэтому, если вы хотите иметь благословение Авраама, имейте его послушание. Чтобы не было, какое бы испытание не пришло к вам, вы знаете, что я буду слушаться глазом Господу. Он в конечном итоге все равно прославит вас. Финал – это самое главное. Видите, выигрывает гонку, гонку выигрывает не тот, кто хорошо начал, а тот, кто первый до финиша добирается. Поэтому вашу концовку, даже если как бы плохо вы не начали, слушался Господу, глазом Господа. Я вам скажу, важно не как вы начали плохо, но важно, какой ваш будет финиш. И этот финиш в руке Бога. А Бог говорит, благословляя, благословлю тебя. Размножая, размножу тебя. Аллилуйя. Финиш. Сдержись. И прими решение послушался, чтобы это не стоило. Потому что он послушался. До какой степени благословил его Господь? Бытие 24:1. Бытие 24:1. 24 глава, 1 стих.
Avraham, bil уже стар. Это концовку, так? Стар, это в старости, это в концовку его жизни. И в летах преклонных. Так? Это финиш. В начале у него было хуже дела. Дела были. Но в финише Господь благословил Авраама. Чем? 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 Господь благословил Авраама всем.